Всем привет, с вами Данил Х. Ребята, я, ребята, давно хотел себе машину. Да, дуже давно хотел себе машину. Дуже, дуже давно хотел машину. И, ребята, у нас открылся автопарк. Да, у нас, ребята, открылся автопарк. Это, дуже, ребята, дуже прикольно, что у нас открылся автопарк. Автопарк открылся, ребята, и я завтра с, с вами иду куплять себе новую машину, машину чтобы ездить в город жителей, ребята. Да, мы будем ездить по, по, по деревне, везде будем э, ездить, даже жители казалось что, э, что у нас автопарк, я, я думал, что это они вы, вы брешут, ребята, жители, а они сказали, нет, я вышел на дверь, а там реально автопарк, у нас стоит автопарк, машина. Ну все, ребята, я не буду вас задерживать, давайте приступать до ролика. Так, ребята, я к вам вернулся. Давайте за ляжем спать. Вот такой, ребята, лягаем спать и пойдем себе завтра купим... О, все. Пойдем и завтра купим себе кров... э, машинку, кажу... Так, вот, ребята, вот сколько у меня алмазов я копил, знаете, сколько? Я так сколько зарплату получал, но ну, я, я выбираю выбирал, просто мэр сказал. Тебе в алмазах или в изумрудах? Я, я хотел в алмазах. Вот, ребята, я себе сейчас пойду, куплю машину. Угу. Вот так. Там же казалось, что они за изумруды, а я куплю за алмазы, они должны принимать. Ну, побачим. Он там, там половина машина є за алмазы. Так, зайдем. О, добро. О, так. Ой, видны. Добрый день. -добрый, добрый день. Конечно, вы можете купить себе машину. Какую вам машину вы хотите купить? Конечно, можете выбрать машину, какую ты хочешь себе машинку, mm -hmm. так, ребята, какую мы возьмем себе машинку? Hmm. Да, ребята, какую себе лампу? Ну я не хочу, ребята. Mm. Не, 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 ребята, я такую себе не хочу. О, oh, у нас такую, ребята, такую черненькую себе взял для вид вот такая черненькая, да? Она в, сал она в салоне. Ребята, а что тут в салоне? А ну дайте сядем в, в салон. А. Салончик красивый. Угу. Ребята, все душечки красивые. Но тут только двухместно Ну и тут хорошо. Да. Ну, это тоже хорошо. Вот так. Вот такая и Ребята, вот такая Чёрненькая, ага, чёрная. Ой, ребята, не случайно сила... Извините, не случайно сила в ней. Так, вот такая. Угу, нет, такую я не хочу. Зеленая, ребята. Не, нет, зеленая. Я тоже, ребята, не хочу. красненькую, такая. красненькая, да, такая. Золотая, ребята, есть. И беленькая. Я думаю, себе купить беленькую такую маш машинку, ребята. Как думаете? Видите, красивая машинка. Беленькая. Да, ребята, я решил. Купляем себе беленькую машинку. Вот так. О, зараз. Вот так. Давайте зайдем до продажа. Вот так. Ну, вы что, вы... Шось, вы, вы ш... Ну что вы выбрали, какую вы машину хотите? С меня. Ну... С вас 4 стака алмазов. Ставьте сундучок. Вот так, сюда я сундучок. Давайте, ребята, кидаем 4 стака алмазов ему. Вот такое. Все. Все, ребята, вот сколько у нас осталось. Хорошей. Вот так. Ребята, я к вам вернулся. Так, угу. Так, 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 ребята, берем беленькую машинку. Ура! Так, открываем, ребята. О, ребята, дуже хорошо. Беленькая машинка. Давайте выезжаем. Вот так. Вот так, ребята. А ну давайте, ребята, нем за ней. Вот так. А ну. Хорошо, ребята, гасуля. Тихо, я, я не... надо все права, ребята, буду сделать. все права сделать, если немножко. Так, ну, ребята, вот такие у меня машинки. Если вы меня чуете, ребята, то просто так машина просто работает у меня. Вот так, ребята, вот так, вот так, вот так, все, о, ребята, все, я купил себе машинку, вот такую я себе беленькую машинку купил, вот такую. М -м. Треба, ребята, будет в следующем видео построить ее гараж, ребята гараж постро построить. Да. Треба гаразд для нее есть, ребята. Построить беленькая, беленькая, беленькая машинка. Кра красиво, да? Феррали. Ребята, ребята, давайте, давайте раздавим нормально. Не идите, ребята. Три выхлопа, да? Красиво. Номера. М да. Номера ну, хорошие, ребята. Точно можно <свист> будет, ребята, в город жители ездить. А колеса какие звездочки. Я, давно хотел такие колеса себе. <свист> угу. Фары. Так. Вот на дробочку надо забрать. Вот. Вот даже житель подошел пока. А житель пособил. Ну, видите, ребята, давайте тут поубираем, будем за ней, ребята, ухаживать. Вот такой себе, вот так. Вот на ней такие фары, ребята. Угу. Вот такие на фа фары, ребята, давайте уберем от ней, если нам не нужно. Вот такая она красивая, да? Угу. Вот такая она красивая у нас салончик, ребята, красивый. Дверьте, ребята, открывать. Красненький салончик, красивый. Угу. Да, ребята. Мотор прикольный. Да. ну давайте, ребята, дверьте закрываем. Вот, вот так. Моторчик, видите, какой мотор. Красив... А спойлер, какие, ребята, красивенькие ф... у Ферроли. Просто, просто красивая машинка себе, да? Да, фары, ребята. Вот я буду кататься на этой машинке. М -м -м. Я буду на ней ездить в город. В жители, ребята. Вот так. Вот так, ребята. Мы будем будем в город жителей и на ней вот такой я построю для нее ребята и с вами построим гаразд для нее давайте только наберем 5 лайков и я построю для нее гаразд фары все ребята как и надо чтобы чтоб машинка такая красивая была да вот так ребята ну пока мы, мы на меня на достигнем есть у меня нема пока не для нее гаража, но, ребята, я построю беленький гараж для ней. И я, буду, и я буду на ней кататься с вами, ребята. Вот такой. На ней я буду кататься, ребята. Вот такой, на такой машинке. О! Знаете, ребята, давайте на ней только... Треха... Давайте про... Давайте на ней только... Треха... А тут только поедемся на ней Давайте развернемся на ней. Угу. Вот такой, ребята, развертаемся и стоим под, вот такой под домом. Вот так. Вот такой у нас. Вот такой. Закрываем дверцы. И вот такая у нас машина, ребята. Давайте. Уберем уберем ту, травичку возле угу. своей машины вот так убираем на на своей травичке, угу. вот так вот так все ребята вот такая у меня белая машинка. Как вам моя беленькая машинка, ребята? Угу, ребята, я, я я себе выбрал красивую беленькую машинку, ребята. Да, мы с вами будем кататься на ней. Угу. Вот так. Ну все, ребята, буду заканчивать этот ролик, ребята. Мы я себе купил машину с вами. Ребята, пишите комментарии, как вам моя машинка. И сосо, ребята, приезжайте в мою деревню. Купляйте себе тоже машину и, и тоже приезжайте ко мне в мою деревню номер 13. Буду ждать вас, ребята. Всем пока-пока.